Всем привет, с вами Стас Геймер, и сегодня я подготовил топ-10 громких трансферов, которые погубили карьеры футболистов. 10 место. Дмитрий Чигринский. Наверное, самый странный трансфер в истории Барселоны. До сих пор сложно понять, как за защитника среднего пошиба удали 25 миллионов евро. Сам же Дмитрий сел в Барсе на скамейку запасных, растерял форму и, вернувшись на родину, перестал вызываться в сборную. Я перешел в Барселону в 22 года. Итог. Не смог выиграть конкуренцию в Днепре и перестал вызываться в сборную Украины. 9 место. Аскер Эль-Рамеди. Создатель полный полузащитник действительно очень круто считался надежным испанского футбола. И Реал не пожалел за него 32 миллиона евро. Как оказалось, зря. После 2 лет нерегулярных выходов на поле игрок перестал быть кандидатом в сборную и вернулся в родной клуб. Зря перешел в Реал в 23 года. Итог. Перестал быть кандидатом в сборную, подешевел в 2 раза и вернулся в родной клуб. 8 место. Жо стал звездой европейского футбола, играть за ЦСКА, где забивал много, однако покорить Европу молодому таланту не удалось. Вероятно всего, что Жо не был готов к конкуренции с скоростям, которые ждали его в Манчестер Сити. Как результат, бразилец покатился по арендам и уехал доигрывать на родину. Перешел в Манчестер Сити в 21 год. Итог. В 28 лет уехал доигрывать в ПА и Китай. 7 место. Матея Кэшман. Было время в далеких нулевых, когда Кэшман, выступая за ТВ, забивал практически в каждом матче. Его желали заполучить все топ-клубы Европы. Серб выбрал Челси, но при Мауриньо игра аристократов кардинально отличилась от стиля, к которому привык Кэшман. Добавьте сюда адаптацию к новой лиге, конкуренцию с Дидье Дрогба. Как итог, Кэшман забил всего 7 голов за 40 матчей, потерял форму и уверенность в себе, стал регрессировать и покатился по наклону Атлетико Мадрид, Ромбаче, ПСЖ, который в то время был далеко не топ-клубом, Зенит, Саут Чайна, Батэ, конец карьеры. Зря перешел в Челси в 25 лет. Итог. Потерял форму, так и не вышел на прежний уровень игры. 6 место. Алекс Сонг. В Арсенале он был очень хорош, а по итогам 2012 года вошел в тройку лучших футболистов Африки. Однако его переход в Барселону стал ошибкой. Сонг не смог выиграть конкуренцию у Бускетса, превратился в проблемного игрока, нарушающего правила как на поле, так и в раздевалке. Его отправили в бесплатную аренду в Вест Хэм. А в 28 лет, что для футболиста считается рассветом сил, Сонг смог устроиться только в казанском Рубине. Зря перешел в Барселону в 24 года. Итог. Выгнали из Вест Хэма, а сейчас играет за Рубин. Это место. Эдин Джеко. В 2011 году Джеко был одним из самых желаемых игроков на рынке. Ведь нападающий забил за Вольву 66 голов в 111 матчах. Он попадал в число номинантов «Золотой мяч» и должен был превратиться в звезду мирового масштаба. Но переход в Ман-Сити, где приходилось конкурировать с Агуэро, стал для карьеры Джеко фатальным. Боснийц сел на скамейку и со временем потерял прежнюю форму. Пришел в Манчестер Сити в 25 лет. Итог. Много сидел на скамейке запасных. 4 место. Эксель Лавеси. Когда Лавеси перешел в Наполи, ему дали прозвище «Новый Марадона». И спорить с болельщиками сложно, ведь форвард имел поставленный удар, хорошую скорость и крутой дриблинг. Впрочем, именно эти качества и привлекли внимание ПСЖ. Босс, который предложили за Лавеси, 29 миллионов евро. Но в Париже дело видится пошли скверно. Конкурировать с Ибрагимовичем и Кавани – дело сложное. Лавеси стал регрессировать и с приходом в команду Ди Марии уехал доигрывать в Китай. Я перешел в ПСЖ 27 лет. Итог. Потерял место в основе, уехал доигрывать в Китай. 3 место. Нури Шахин. Шахин был для Клопа основополагающим игроком в центре поля. И прогресс молодого турка был очевиден. В 2011 году он стал лучшим игроком Бундеслиги. Однако в 22 года выиграть конкуренцию в Реале, где даже Кака сидит на банке, задача из непростых. Карьера полузащитника пошла под откос, и даже вернувшись в Бундеслигу, не сразу стал игроком основы. Я перешел в Реал в 22 года. Итог. Вернулся в Боруссию, где потерял место в стартовом составе. 2 место. Хуан Роман Рикильме. Возможно, один из самых недооцененных футболистов своего поколения. В 2002 году его подписала Барселона, которую тогда тренировал Ван Гал. Однако аргентинец не вписался в философию Барсы. И с приходом в команду Рональдиньо понял, что ему пора уходить в клуб попроще. А вот в Вильярреале все поняли, насколько велик Рикильме. Игрок буквально возродился пепла, выйдя на новый уровень. Он легко мог снова перейти в топ-клуб. Но неудачная попытка с Барселоной убедила его больше
не рисковать. Поиграл в Европе до 29 лет, он уехал завершить карьеру в Аргентину. Я перешел в Барселону в 24 года. Итог, провел худший год карьеры и больше не заиграл в топ-клубе. Место. Майкл Оуэн. Яркий пример того, как один неудачный переход может испортить потрясающую карьеру. Форвард был бесподобен. В Англии завоевав там много призов, плюс золотой мяч по итогам 2001 года. А вот в Реале игрок не смог стать основным и через год был продан в Ньюкасл, где его дела пошли еще хуже. За последующие 8 лет в АПЛ Майкл только один раз смог забить больше 10 голов за сезон. Но не на этом история не заканчивается. После перехода в Реал от Майкла отвернулись болельщики Ливерпуля, которые сегодня даже не включают его в списки легенд клуба. Вот уж правда неудачный переход, неподходящее время. Понравилось видео? Поставь лайк, подпишись. С вами был Стас Геймер. Всем пока. Спасибо за просмотр.